Друзья, привет! Я решил снять очередное видео по моду Forestry, а точнее по пчеловодству, и рассказать про моменты, которые забыл упомянуть в предыдущих видео. Во-первых, у пчел на версии 1.7.10 появляется такое свойство, как чистая порода или низкая порода. Значит, что это значит? Если вы играли, допустим, на версии 1.4.7, где этого свойства не было, вы спокойно выводили нужную вам пчелу, ставили ее в пасеку, и она производила вам продукцию. Здесь же, если вы поставите пчел, то через какое-то время вы можете обнаружить, что в пасеке у вас пропала матка. И вы не можете понять, куда они пропадают. Возможно, это трубы у вас стали багать, возможно, у вас кто-то их ворует. На самом деле все проще. Дело в том, что если у вас пчела низкой породы, то через несколько поколений она погибает. Вот. Если же пчела чистой породы, она будет существовать вечно. То есть производить сколько угодно поколений. Вот. Кстати говоря, здесь вот можно на второй страничке в анализаторе посмотреть, сколько поколений пчела уже произвела. То есть это, например, шестое поколение, а вот это чистая у нас существует уже в 87-м поколении. Вот. Вот эта пчела низкая, она, скорее всего, через несколько поколений погибнет и из вашей пасеки пропадет. Что же вам делать? Ну, во-первых, стараться все-таки выбивать, находить именно чистых принцесс, чистых королев и работать преимущественно именно с такими пчелами. Но есть такой небольшой лайфхак, как бы такой своеобразный баг, как можно низкую породу сделать чистой. Для этого вам потребуется плотник. Сейчас я это продемонстрирую. Вот берем плотник и кладем сюда вот эту вот низкую породу. Забираем пчелу. Видим, что она стала такой вот дефолтовой пчелкой, даже непонятной породы. Берем дальше. Вот. Пасеку какую-нибудь, например, стандартную. Можно взять какого-нибудь трутня, положить к ней. Хотя, по сути, это у нас все равно матка, поэтому ей безразлично. Давайте я забвенную еще положу, чтобы она быстрее умерла. Кладем. Она сразу погибла и дала лесную чистую породу. Вот. Мне даже никакие рамки не потребовались. Все. То есть, такой вот баг небольшой, который позволяет вам превращать, соответственно, низкую породу в чистую. И дальше, соответственно, эта пчела у вас может существовать сколько угодно. Вот такой вот лайфхак. Далее. По тем видео, которые я снял, поступили комментарии. Был вопрос по поводу геноисследования, да, то есть который дает опыта. Зависит ли он как-то от вида пчелы, то есть если это имперка или трудолюбивая. Значит, на самом деле не зависит. То есть вот этот ген дополнительный, который есть у каждого вида, вот эффект исследовательский, он не зависит от вида пчелы. Он для всех пчел одинаковый. И все эффекты, которые есть у пчел, они все одинаковые для всех пчел. Единственный момент, что, естественно, этот эффект ограничен каким-то радиусом. И радиус действия вот этого эффекта определяется параметром территория. Вот здесь вот средний, это означает, что работает эта пчела в зоне 9 на 6 на 9 блоков. То есть квадрат 9 на 9 и высотой 6 блоков. Вот этот ген территориум, естественно, можно прокачать. Там, если не ошибаюсь, у болотной пчелы он побольше есть. Но на самом деле вот такой вот зоны работы вполне себе хватает. С помощью такой вот зоны можно, например, создавать качалки. Я еще не показывал в предыдущих видео свою качалку, точнее показывал снизу. Давайте посмотрим, как она выглядит внутри. Это качалка. Так, пардон. Вот, соответственно, качалка. Вот как она выглядит. Качалка на пчелах. То есть здесь у меня стоят пчелки с эффектом исследовательский, то есть они дают опыта. Здесь вот можно прийти и покачаться. Вот если вы видите, сейчас мне тут чат мешает. Вот 129 у меня, соответственно, единиц опыта. Я могу взять книжки, зачариться. Какие-нибудь сейчас книжки сделаю, чтобы опыт сбить. Так, и давайте еще. И вот смотрите, у меня опыт начинает расти заметно.
То есть этот опыт у меня растет от пчел. Пчелы дают эффект, соответственно, опыта. Однако вот этот эффект, он ограничен определенным радиусом. Как я уже говорил, значит, у меня здесь пчелки со средним радиусом работы. То есть, по идее, они должны работать в диапазоне 9 на 9 блоков. Это означает, если мы от пасеки смотрим, то получается 4 блока во все стороны, включая центральный. То есть будет вот здесь раз, два, три, и вот здесь вот на стенке 4. И, соответственно, вот тоже в разные стороны будет по 4 блока радиус. Как видите, вот эта качалка, она изолирована специально по правилам нашего сервера. Вход в качалке должен быть платный, поэтому у меня здесь стоят стенки с флагами. Игроки сюда могут попадать только через покупку, соответственно, входа. За пределами качалки у меня пчелы не дают опыта, потому что у меня стоит как раз вот ограничение по зоне действия. То есть вот раз, два, три, четвертый блок это стена, и за пределами стены опыта уже давать не будет. Давайте это проверим. Вот, если я буду здесь стоять впритык к этой стене, видите, у меня опыт не растет, потому что сюда уже пчелы не достают. Если вам интересно, как эту качалку построить, какие здесь принципы используются, как настроить вход в качалку, пишите в комментариях, соответственно, я могу снять отдельное видео по механизму, собственно, действия этой качалки. В этой качалке у меня находятся различные пчелы, там алмазные есть пчелы, которые дают лепестки из ботании. И, собственно, у всех стоит ген исследовательский. Все они имеют радиус действия одинаковый. Никакого там нет, никакой разницы между ними нет, никакая пчела из них не дает больше, никакая меньше. Все они одинаковые с точки зрения опыта. Кроме того, из полезных эффектов, которые мы вот лично используем для игры на сервере, это есть такой вот эффект, сейчас покажу, на прокачку узлов из Таума. Сейчас посмотрим. Вот если возьмем, отсканируем, эффект Empowering. Это эффект, который накачивает узлы аспектами. То есть если поставить сюда какой-нибудь узел, он будет наполнять его аспектами. Как видите, у меня уже, соответственно, там узлы полностью наполнены аспектами, все различными. И они, соответственно, наполняются. Ну, здесь у нас ограничение на сервере стоит 256 на обычные узлы с помощью пчел. Вот, соответственно, они наполняются. То есть такая получается качалка для узлов. Очень классная. То есть у меня здесь стоит 6, соответственно, больших ульев. Там пчелки, которые прокачивают узлы. Качалка для узлов. Эти узлы мы потом продаем. Вот. Здесь тот же самый радиус действия там. Но на самом деле здесь какой-то, возможно, баг. Я замечал, что в принципе вот эти пчелы, они вот этот эффект дают на большое расстояние. То есть даже узлы, которые были далеко, они тоже прокачивались в серебряных деревьях. Возможно, это баг, возможно, так и задумано. Но будьте осторожны с этим, да, то что вот этот эффект Empowering, он может действовать на большой дистанции. Если у вас, например, стоят серебряные деревья и внутри них узлы, они будут прокачиваться. Вот. Значит, качалку опыта я вам показал, качалку узлов показал. Если интересно, как все это сооружать, пишите в комментариях. Значит, я, возможно, сниму отдельное видео. Вот. Спасибо за просмотр. Если вам это было интересно, ставьте лайки, подписывайтесь, рекомендуйте друзьям это видео. И пишите в комментариях, что, может быть, еще вы хотели бы узнать про пчел, что я не рассказал еще в видео.